Всем привет из солнечной Болгарии! Сейчас мы находимся на одном из самых красивых пляжей курорта Солнечный Берег. И у нас в продаже появилась квартира буквально в 100 метрах от этого шикарного красивого пляжа. В комплексе Grenada. Цена квартиры 83 тысячи евро. Второй этаж, вид на бассейн, 70 квадратных метров. Квартира в отличном состоянии и будет очень хорошо сдаваться в аренду, а также прекрасно подойдет для личного пользования. Clock second hand that make the whole round.